В эфире новости экономики на Якутия-24. В студии работает Нюргуяна Иванова. Правительство России внесло в Госдуму законопроект, который может упростить порядок принятия решений о создании ТОР на Дальнем Востоке. Законопроект предусматривает включение в порядок перечня видов экономической деятельности, осуществление которых должно быть запрещено. Также предлагается предусмотреть возможность объединять несколько ТОР, входящих в состав одного субъекта Российской Федерации. Это позволит рационализировать использование земельных участков, а также повысить эффективность работы. Подача и рассмотрение заявок на получение статуса резидента ТОР могут быть ускорены с введением возможности подачи документов в электронной форме. Общая сумма выданных кредитов по программе «Дальневосточная ипотека» превысила 63,5 миллиарда рублей. Жилищные условия улучшили более 17 тысяч молодых семей. Лидером по выдаче ипотеки стал Приморский край. Там взяли более 5 тысяч ипотечных кредитов. На втором месте Якутия, где выдано почти 4 тысячи кредитов на общую сумму 14,5 миллиардов рублей. Замыкает тройку лидеров Хабаровский край. Там выдано почти 2,5 тысячи кредитов. 861 кредит выдали банки для индивидуального жилищного строительства по программе на общую сумму 3 миллиарда рублей. Напомним, программа «Дальневосточная ипотека» действует с декабря 2019 года. В ней могут участвовать супруги, чей возраст не превышает 35 лет, и неполные семьи с детьми. Новый морской порт в арктической зоне Якутии позволит увеличить грузооборот до 23 миллионов тонн в год. Глубоководный порт планируется создать в селе Найба Булунского района. Преимуществом данного места для строительства является защищенность от сгонных ветров и глубоководность, которая позволяет подходить к берегу морским судам с осадкой до 10 метров. Из Найбы можно выходить на реки Колыма, Индигирка, Вилюй, Оленек, Анабар, Алек, Малена и Яна. Продолжение темы. Архангельский морской порт будет развиваться за счет обеспечения поставок оборудования для крупных проектов в Арктике, в том числе в Красноярском крае и в Якутии, а также за счет увеличения перевалки продукции лесной и рыбной отраслей. Основные перспективы развития порта связаны с обеспечением освоения арктических месторождений углеводородного сырья, природных ископаемых на территории Красноярского края и Якутии. И на этом направлении порт является основным связующим звеном транспортно-логистических схем движения грузов в арктической зоне. Реконструкция взлетно-посадочной полосы аэропорта Якутск пройдет с мая по октябрь текущего года. При этом ремонтные работы не предусматривают закрытие аэропорта. Реконструкция предполагает укорачивание ВПП и ограничение полетов для среднемагистральных воздушных судов. Для бесперебойного авиационного сообщения организуют стыковочные рейсы. Основная нагрузка по полетам ляжет на авиакомпании «Якутия», «Алроса» и «С7», которые будут выполнять рейсы на воздушных судах Boeing 737-700 и Embraer 170LR. На расписание рейсов внутри республики реконструкция не повлияет. Отметим, что работы запланированы в рамках госпрограммы развития транспортной системы и комплексного плана модернизации и расширения магистральной инфраструктуры на период до 2024 года. Компания «Алроса» приняла решение о продлении действующих долгосрочных соглашений с клиентами на второй квартал 2021 года. Решение позволит повысить актуальность торговой истории после связанной с пандемией приостановки торговли в 2020 году, чтобы на ее основе сформировать максимально отвечающую изменившимся нуждам клиентов матрицу предложения сырья. Адаптация предложения под реальный спрос призвана гарантировать поддержание складывающегося в отрасли равновесия. Компания «Сахаэнерго» в период эксплуатации автозимника в этом году доставила почти 30 тонн топливно-энергетических ресурсов для обеспечения работы дизельных электростанций в северных и арктических районах Якутии. На сегодняшний день уже завезено 80% материалов от ранее запланированных объемов. Всего в период действия сезонных автодорог планируют доставить автомобильным транспортом более 27 тысяч тонн грузов. Основным перевозчиком является «Энерготранснаб». В период действия зимних автодорог дизельное топливо и масло доставят в населенные пункты всех от 21 районов обслуживания компании. Наибольший объем топлива «Сахаэнерго» завезет в Анабарский, Верхоянский, Момский, Оленекский, Среднеколымский, Устьянский, Улусы. Это были все новости экономики к этому часу. Оставайтесь в курсе событий на Якутия-24.